Мы с Анатолием Михайловичем выступили инициаторами данного, данного предложения значит, по следующей причине. Значит, я напомню э, суть событий. Э, в Одессе 24 числа был э, организован митинг э, возле памятника Дюка, э, который назывался Евромайдан. Эти участники митинга сказали, что они там будут находиться постоянно. Напоминаю вам, что митинг находится... В месте, которое не находится на проходе, он находится в стороне. Митинг носил абсолютно мирный характер. Абсолютно мирный характер. Там находилось несколько человек с палатками, с оборудованием для того, чтобы можно было вести голове громко и записывать и делать интернет-трансляцию. В 5 часов 15 минут. Да, значит, по, в момент до всего этого времени, значит, там было достаточно много милиции. Милиция предупреждала по словам, по свидетельству тех, кто там был, что никто разнять митинг не будет, что они никому не мешают, они вот там стоят, пусть себе стоят. Значит, незадолго как до 5 часов туда приехал автобус какими-то людьми, он там автобус стоял. И э, в 5 часов 15 минут... Территория была окружена работниками милиции, только офицеры. И под прикрытием вот этого вот окружения милиции неизвестные люди... Нет, я еще Значит, к ведущему митинг Алексею Черному подошли и зачитали решение суда о том, что митинг должен быть запрещен. Я сейчас не касаюсь вопроса о правовой стороне этого запрета. Это отдельный разговор. Значит, черный сказал, что да, хорошо, мы сейчас будем сворачивать этот митинг. Повернулся, чтобы его сворачивать. По свидетельству людей, которые там были, после этого черный был взят работника и милиции, они волокли его головой по земле. Есть кадры этого. Затем бросили его в автозак, где, по словам черного, он был избит и обрызган газом. Значит, по фотографии Черного можно хорошо увидеть, что там, что есть следы побоев, которые были у него. Затем под прикрытием окружения милиции эти люди из машины стали пихать, скажем так, мягко, пихать, бить тех, кто был на митинге, а палатки и оборудование сносить в газель без номера. До сих пор. Судьба этих палаток и э, оборудования неизвестна. Значит, дальше еще два человека было задержано на митинге и увезены милиции. Значит, э, я хочу подчеркнуть, что никто из этих ребят не оказывал ни малейшего сопротивления. Ни малейшего сопротивления. Значит, все действия были сделаны изначально работниками милиции, о чем есть свидетельства, есть кадры, э, они размещены в интернете. Второй момент связан с судом, очень странным судом, который, э, во-первых, он прошел через, практически через день, в течение всего дня, черный неизвестно где находился. Получить информацию о том, где он находится, было невозможно. Вы перебрасывали из одного отделения в другое, его сажали в машину. Информации о нем не было. По неофициальным данным, которые ходят, подтвердить я не могу. Все это время шло обсуждение, какой его, какой его обвинить в статью. Потому что никаких статей по тем действиям, которые он делал, применить ему не было нельзя. А он был избит. Значит, поэтому нужно того, чтобы оправдать действия тех, кто его избил. Его... Выбирали статью и к вечеру, только к вечеру следующего дня, после этого дня, извините, в течение, примерно через 20 часов после того, как он был задержан, он оказался в суде. В суд в нарушении закона не допустил вообще вначале никого в суд, причем дверь заблокировал представитель портофранковского управления милиции. Что является нарушением закона? Полагается запустить всех в суд, если судья принимает решение о том, что процесс закрытый, тогда все выходят. Во-первых, никого не запускали в суд. Во-вторых, никакого решения о том, что процесс закрытый, судья публично не принимал. Но ни журналистов, ни сопровождающих суд не допустили. Их не допускал работник милиции. Хотя милиция не занимается допуском и недопуском людей, а для этого есть специальная служба, которая находится в суде. По нашему мнению, все эти действия являются грубым нарушением работникам милиции своих должностных обязанностей, нарушением закона. Вот очень кратко я сказал о том, что о нашей позиции если я что-то забыл, что это все происходит мог может быть, Анатолий Михайлович добавит. Можно вопросы? Вопрос, да, у меня вопрос это... вопрос есть тоже. Да, да. пожалуйста. Я вы, бы дополнил вы... Сейчас, Анатолий Михайлович, да, вопросы к выступлению. Да, вопрос. да. Скажите, пожалуйста, вот это вы, вы, пользуетесь этой информацией с каких источников? Вот вы изложили так подробно, как вроде бы вы там были. Значит, я, это, с каких источников я вы пользуетесь? Повер... Я пользуюсь информацией источников людей, которые были все. в 5.15 на этой площади. Которые это говорили. Это, там есть вполне уважаемые люди, в частности член общественного совета, еще один, который там находился. Который мог все подтвердить совершенно публично и который был готов подтвердить, но который был не допущен в суд на это. Это что касается момента разгона митинга. Что касается автозака, то я говорю, что здесь свидетельских показаний только черного, естественно. Но есть, но видно по черному, потому по, фотографиям, по -по что с ним было, когда он там, то есть он был избит. Мало того, я не коснулся еще одного очень важного момента. Есть всю о том, что он после этого того, как его избили и обрезали пищевым газом, он был в очень плохом состоянии. Он просит работников милиции вызвать скорую помощь. Есть об этом. Ему отказали в этом совершенно четко. Значит, и это все, эти кадры есть, есть соответствующие кадры. Вопрос можно? Да, пожалуйста. Давайте попробую пересказать так, как я это делаю. Если что-то неправильно, вы меня можете попробовать. Вы, вы, вы можете пока выступить. Пока Давайте вопрос. вопрос. Вы сказали, вот работники милиции выступили незаконно. Я так понимаю, что был судебный исполнитель. Разрешите вопросы, если можно. Я с большим уважением к вам отношусь когда я прокомментирую, а потом уже как бы, ну, из вот, точки зрения уже э, ситуации, я на многие вопросы просто отвечу, не будет смысла. Я, я есть вопросы. вопросы еще есть? Я хотел, уважаемый Анатолий Ильич, вы, если вообще, может быть, какие-то дополнения есть к вопросам ко мне, я, вам... я, отвечу. Прошу прощения, это вопрос у вас? Это вопрос, да. Есть ли какие-то, вот то, что о чем все было сказано, сейчас рассказано, есть ли какое-то документальное подтверждение всем этим событиям? Значит, я думаю, что Анатолий Михайлович ответит на вопрос, потому что он готовил, готовил подобные вещи. Значит, я могу сослаться на те видеокадры, которые есть в интернете. Значит, уважаемые коллеги, а по поводу доказательной базы. Есть, во-первых, достаточно многочисленные видеосъемки, на которых однозначно и четко заявлено организаторами митинга, что они собираются исполнять решение суда, что они согласны с решением суда, они его будут исполнять, они демонтируют палаточные городок. То есть, понимаете, в чем как бы уж ужас всей ситуации? Что на самом деле мы сейчас здесь с вами собрались просто из-за чьей-то глупости. То есть приказы бывают разные, но исполнять их можно по-разному. И римляне очень правильно говорили, что чрезмерно усердный раб хуже врага. То есть по моему глубокому убеждению никакого, никакой необходимости не то, что в задержании этих молодых людей и последующего скандала, а в принципе в силовом демонтаже э, палаточного городка не было. Ребята его сами начали собирать но несмотря на их публичное заявление, которое зафиксировано на видеокамеру, о том, что они да, они будут выполнять, да, они собирают эти палатки, исполнитель скомандовал выполнить, милиционеры разошлись и неизвестные личности ринулись растаскивать это имущество, это личное имущество граждан. Понимаете, значит, первоначально была информация, что якобы со стороны милиции была информация, что якобы это представитель коммунальных служб, город, городской исполком открещивается от этих людей. То есть заявляет, что это были не дворники. То есть таким образом МВД оказывается ну, в непонятной ситуации. Как, прикрытие каких людей обеспечивала милиция, которые выполняли вот, как бы, это постановление суда. При том, что я еще раз подчеркиваю, необходимости, на мой взгляд, и на основании тех видеоматериалов, которые там есть, которые есть в свободном доступе, я подчеркиваю, не было, не было необходимости растаскивать это имущество. Кроме того, совершенно доказано, что имущество было погружено на машину без номеров. То есть это нарушение. Почему не было вызвано ГАИ, эта машина не была ну, соответственным образом зафиксирована и не были оформлены соответствующие бумаги? Как может передвигаться транспортное средство без номеров? То есть почему забрали Алексея Черного? Потому что он просто попытался отнять у одного из этих неустановленных людей палатку, не вступая в, ней в физический контакт, не вступая с ним в драку. Он попытался защитить свое личное имущество, на что имеет право любой гражданин Украины. Я подчеркиваю, что во а все в момент всего что происходило организаторы неоднократно обращались к сотрудникам милиции с просьбой восстановить общественный порядок прекратить этот произвол и дать им возможность самостоятельно демонтировать палаточный городок и сохранить свое имущество. Сотрудники милиции ну, насколько, по тем свидетельствам, которые я имею со слов вот, как бы участников митинга, я, я надеюсь, что есть соответствующие видео подтверждения, не отреагировали на эти призывы. И Леонид Сакович абсолютно прав. Имущественно, имущество было погружено, причем э, в процессе погрузки оно было э, повреждено, э, некоторое пришло в негодность, это визуально наблюдали участники э, непосредственно митинга и вывезено в неизвестное направление. Вот если, Сергей Дмитриевич, вы можете сообщить, куда было вывезено имущество и как граждане Украины могут его получить, свое законное имущество назад? Это было бы замечательно, потому что на сегодняшний день это очень похоже просто ну, на грабеж, вы меня простите, очень похоже. Я не юрист для того, чтобы давать оценку юридическую, но как простой гражданин я воспринимаю это просто как грабеж. Это очень и, и очень на самом деле ужасно. значит черному инкриминируют нецензурные выражения и злостное сопротивление законным требованиям милиции, сотрудников милиции. Но вопрос тут ключевое слово на мой взгляд, законных. То есть никаких законных требований сотрудников милиции черный не нарушал. Они согласны были демонтировать платочный городок, а палатку черный пытался забрать не у сотрудника милиции, а не установленного лица. Соответственно, когда, по словам Алексея Черного, по словам людей, которые там находились, когда его помещали в автозак, ему не были зачитаны ни его права, не была оглашена ни причина, ни причина его задержания. Я не могу значит, квалифицированно судить о том, кто нанес ему телесные повреждения, но факт телесных повреждений был налицо. Журналисты, которые там находились на месте до того, как начался разгон палаточного городка, они готовы все подтвердить, что он не имел никаких телесных повреждений. После задержания, после того, как он был освобожден из под стражи, на нем были явные телесные повреждения. Это есть на фотографиях в свободном доступе. Кроме того, ребята утверждают, что к ним было были применены спецсредства, в частности слизоточивый газ. Тут совершенно верно Ленинскович говорит, что они в течение дня не находились неизвестно где. Кстати, к ним была вызвана медицинская помощь, но врач отказался провести свидетельствование, кстати. Несмотря на то, что врача, к врачу обращались с этими просьбами. А, ребята утверждают, задержанные, что им не давали позвонить, что их не отказывали регистрировать, то есть и процессуальные нарушения. А, значит, и вопрос, но следующим актом этого фарса был суд. Леонид Сакович уже об этом говорил. То есть приморский суд должен был рассматривать эти, эти нарушения, которые якобы имели место. Я хочу обратить ваше внимание, что еще до заседания суда один из задержанных, Виталий Устименко, просто повернулся и ушел из зала суда. За ним два квартала бежали милиционеры, прося его не уходить опять же это видно это по его словам в ответ юриста Александра Славского почему он должен не уходить и какие есть документы на его задержание милиционеры разводили руками и заявляли, что якобы все документы у судьи господа юристы, если есть документы у судьи я думаю вы со мной согласитесь, что их можно пойти от ксерокопировать и предоставить в любом случае, если документы существуют, то на основании закона милиционер там может просто не допустить ухода, потому что да, есть на тебя документы. А если документов человек просто встал и ушел, и остановить его не смогли, потому что, ну, как мне кажется, оснований на самом деле для того, чтобы он находился по страже и был задержан, не было. А, значит, потом Виталий вернулся, по, по, нем, по нем было принято решение. Что касается суда, как я говорил, уже это был отдельный, отдельный фарс, потому что с, просто было нарушено положение закона о гласности судебного разбирательства, было нарушено права журналистов на присутствие на суде. Значит, судья, значит, как бы журналисты и те, кто пришел в качестве ну, там, общественности на это судебное заседание, они не были допущены в зал суда. Но не были допущены в зал суда, понимаете, не кем-нибудь, а начальником, как вот сообщают СМИ, а начальником портофранковского уголовного розыска в чине майора. Простите меня. Ну, нет больше кому стоять на дверях и не пропускать журналистов и общественность как майору уголовного розыска. При том, когда майора спросили, осознает ли он, что он нарушает закон, журналисты то по сообщениям СМИ он заявил, что да, я осознаю, что я нарушаю закон. И у журналиста, журналисты утверждают, что у них есть это видео. Я думаю, что оно может быть продемонстрировано. А свои действия представитель милиции объяснил устным постановлением суда. Господа юристы, скажите мне, пожалуйста, известна ли вам такая форма процессуального документа, как устное постановление суда? Это раз. Во-вторых, для того, чтобы суд, Леонид Саакович, абсолютно прав. Если для того, чтобы суд что-то огласил, люди должны сначала войти, суд должен огласить, потом их должны удалить. И абсолютно прав Леонид Сакыч был в том, что есть грифон, который исполняет решение суда. Зачем это должен был делать представитель Министерства внутренних дел? ставя под угрозу авторитет и имидж милиции, давая возможность, как тут уже было сказано, СМИ сделать негативный материал об МВД. То есть, и последнее, что я хотел бы сказать, значит, основная доказательная база, как мне известно, возможно, а, основная доказательная база, как мне известно, возможно, есть какие-то другие свидетельства со стороны МВД базировалась на оперативной видеосъемке, на которой, как мне известно, опять же, может быть ситуация, если есть другие какие-то свидетельства видеосъемка, я готов, я бы с удовольствием посмотрел. На, этой оперативной видеосъемке не зафиксировано ни того, что черный матерился, ни того, что он сопротивлялся законным требованиям сотрудников милиции. Кроме этого, были свидетельства, насколько я знаю, трех граждан, фамилии все я не помню, одна из них, если не ошибаюсь, была Бандюк которые по собственным делам в 5 часов утра оказались возле памятника Дюку и слышали, как Алексей Черный нецензурно высказывался и могли подтвердить, что он сопротивлялся требованиям милиции. Причем эти три свидетеля, эти три добропорядочных гражданина, которые не ночи не спят, а вот следят за общественным порядком, на заседание суда явиться отказались. Я не знаю, какие доказательства были представлены с их стороны, то ли, я если не надеюсь, что это было видеосвидетельство их записанное, потому что если это были просто бумаги, написанные со слов непонятно кого и заверенные непонятно кем, то мне кажется, что достаточно спорная доказательная база этой ситуации. И последнее. Вы знаете, как говорят у нас в Одессе Алексей Черный мини-родственник, мы по многим вопросам очень сильно дискутировали. Мы не находимся никаких в финансовых, имущественных, родственных и других отношениях значит, почему мы с Леонидом Саковичем подняли этот вопрос? Потому что во-первых, на наш взгляд тут присутствует абсолютно грубое нарушение конституционных прав граждан во-первых, во-вторых, эта ситуация ну, крайне негативно влияет на имидж милиции, во-вторых, причем ситуация возникла абсолютно на пустом месте я еще раз подчеркиваю, никакой необходимости в это, именно в таком развитии событий, в таких действиях не было и последнее, почему именно я на эту ситуацию обратил внимание, потому что как представитель комитета избиратели, я прекрасно понимаю, что нас ждет 2015 год. Это две избирательные кампании, это очень высокий накал страстей, это ну непредсказуемое развитие событий. Если уже сейчас представители милиции вот позволяют себе такие действия, если вот все, что вот как бы изложено, действительно так, то я ну просто мне кажется, что мы что это несет очень серьезную угрозу для общественного порядка в 2015 году, когда люди будут все на взводе когда представители милиции будут на взводе и развитие событий будет ну, просто, просто непрогнозируемым. У меня все, спасибо большое. Хорошо, Да. Антон, скажи, ты со слов все или говорил с кем-то с очевидцем? Это первый вопрос. Да. Вторая ситуация. Есть правовое решение, это решение судов. Они кем-то оспорены или нет? Третье. Вы сказали, что были работники милиции, что-то нарушали. Было ли обращение в прокуратуру, реакция прокуратуры. А если вы считаете, что не было, было нарушение в судах, было ли обращение в Высший Совет юстиции? Какие действия, пока из того, что нам говорится, э, нет ничего оспоренного. Есть якобы или настоящие э, законные решения. Так? Вот что было сделано, реакция прокуратуры уже неделя прошла, правда, да? К этому добро. И вы ли, или вы общались с очевидцами, или это все со слов? Чтобы понимать. Да, спасибо, Валерий Федорович. Во-первых, я э, делаю это выводы на основании видео свидетельств, которые находятся в открытом доступе. Во-вторых, на основании бесед с очевидцами, причем не только с потерпевшими. В-третьих, э, ну, как бы на, то есть в принципе, да, то есть как бы, это два, э, два источника. Что касается обжалования, насколько я знаю, подана апелляционная жалоба. Кроме того, есть обращение в прокуратуру. Недели не прошло, это было вот с воскресенья на понедельник. У нас прокуратура, э, как вы знаете, к сожалению, реагирует очень избирательно, может вообще в принципе не реагировать. Отсутствие э, реакции прокурора ну, не является доказательством того, что как бы, тут все в порядке. Значит, что касается решения судов, я хочу обратить внимание всех присутствующих на меру наказания, которое было избрано. То есть были избраны минимальные меры наказания. Пять суток черному административного ареста, три суток, трое суток, по трое суток, если не ошибаюсь, остальным двум ребятам. Плюс денежный штраф в размере 120 гривен Виталию Стименко. То есть на самом деле наказания по этим статьям могли быть более существенными. Поэтому у меня возникает вопрос. Либо наш суд самый гуманный в мире, либо ну, как бы судья, осознавая неполноту доказательной базы, Крайне скользкой ситуации спорность решения, ну как бы но, но не имея возможности не дать ничего, дал по минимуму. Это мои личные э, оценочные суждения. Значит, э, что касается непосредственно еще судов, э, подана апелляция, и, знаете, мне будет. Очень стыдно как бы, за, вот, за наш город, за всю эту ситуацию, когда апелляция, либо высший суд, либо суд по правам человека, а ребята пойдут, просто признают все это ну, незаконным и скажут, что да, были нарушения. А просто сейчас, сейчас, то есть, как бы, сейчас мы, на мой взгляд, еще имеем возможность как-то эту ситуацию исправить и принять необходимые меры воздействия. Потом уже будет поздно. И вы меня простите. Может быть, кто-то посчитает это спекуляцией, оскорблением и так далее, но я хочу напомнить, что, к сожалению, не всегда можно так вот как бы без оглядки верить тому, что идет от низших чинов к выше. Мы с вами прекрасно помним ситуацию во Врадьевке и как она развивалась, как сначала говорили, что да, там тоже, там тоже говорилось, что ничего такого не было, все замечательно, все прекрасно и так далее, к чему это привело. Вот это еще один, одна причина, почему мы с Леонидом Исакиовичем привлекаем к этому внимание. Мы не за себя стоим. Мы стоим за то, что люди, если будут доведены до предела такими действиями со стороны сотрудников милиции, если они имели место, то это все вылится просто в неконтролируемую ситуацию. Очень, ну, к сожалению, очень жаль. Сергей Дмитриевич, я прекрасно понимаю вашу ситуацию, я прекрасно понимаю вашу позицию, я прекрасно понимаю то, из чего вы исходите. Но, как бы, Тут просто ситуация такая, в которой вы можете либо остаться вот как бы на своей позиции, защищать честь мужчины. Анатолий, а вторую а заказ... заказ... позицию еще не слышали. Вы слышали. слышали не долго, за что... что... Да, я пожалуйста. Я не я все я все я вы не оцениваете. Вопрос у тебя. Пожалуйста. Нет, все, все. Я, я очень коротко, я хочу спросить такую вещь, что если все было сделано, ну, вопросы прокуратуры, да, заданы и все остальное поднят общественный совет при губернаторе, поднят общественный совет при обл. МВД если еще нету ответов, по большому счету инстанций, которые должны официально на это отреагировать зачем тогда вот этот вот срог? мы еще не имеем Ничего заключения официальных. Зачем тогда вот это вот поднимается бывает, общественность, когда? когда еще ничего не готово. Извините, а, потому, что, а потому что потом будет поздно. Когда, когда будет потом, написание... когда мы ничего не имеем. Сейчас все сосредоточено.